Артур жарит шашлыки. С чем шашлыки будут у нас с тобой? Со свининой. Сюда посмотри немножко. Как это очень серьезный парень. Молодец. Ой, ты мангал какой у нас с тобой. Вот этот шашлык получится, да? Отличный шашлык будет. Нам дров с тобой надо нарубить. Вот, пойдем-ка дров нарубим. Чтобы угля побольше. Клади. Вот так, молодцом. Нам надо с собой углей. Так. Ну, давай. Работай. Да нет, вот этот бери. Как ее? Второй? Да. Это дубовый, он сухой. Дубовый, от него угли очень хорошие. Ноги пошире. Ноги пошире. Молодец. Поднимай. Удар. Молодец. Отлично. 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 Давай. Удар. Отлично. Молодец. Мужик. Ставь еще на 2 части. Бей его. Мужик. Хорошо. Еще раз давай. Отлично. Отлично. Разворачивай. Ну ладно, ставь еще разок, ударь. И так классно получается. Вот так вот. Все, мельче не надо, нормально. Угли самых... А? Ну смотри, разбей эту. Ровненько ставь, да. Разбей ее. Вот так вот. Вот вещь. Теперь хватит нам с собой для мангала. Нормально. Хорошо, молодец.